Добрый день, подписчики и гости канала. Всех с прошедшими праздниками. Прошла новогодняя суета, и самое время заняться своим любимым делом. Хочу показать вам своих птиц. Вот здесь чижи два сидят. Это у меня они уже давно. Видите, такие спокойные, важные. Вот здесь новенькие, 2 месяца они у меня, плюс-минус. Такие шустрые. Все поют. И вот щегол. Я его недавно поймал, он еще совсем боится еще. Вот. Клетки я сам тоже делал. На канале на моем есть про них видео. Ну, кроме вот этой, где щегол сидит. Конечно, клетка маленькая для него, но пока еще не сделал. Надо будет сделать клетку. Вот там за окном сейчас синицы прилетели, кормушки. Давайте сейчас посмотрим на них, а потом я покажу, как они поют. Всем спасибо.
Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи, пока.